меня вывел Бог. Покореженные все э, эти отбойники, прямо в узел завязаны. Через день, как я убежала, меня забрали в волонтеры, в доме уже никого не осталось. Я Бартала Тамара Кирилловна. В Харькове я живу с 1963 года. С тех пор, как ушла моя мама из жизни, я зиму живу в Харькове, в своей харьковской квартире. А недалеко от Харькова у меня есть это город Чугуев. У меня есть остался родительский дом. Вот, и я переезжаю, и летом я живу там. 23 я себе сходила в магазин, все купила, что мне нужно для переезда, будем говорить, на дачный период. А в 4 часа утра что-то меня подняло. Я вышла э, на кухню, стою, попила воду и стою, опершись руками, а подоконник, вот стою просто над окном. И в этот момент вздрогнул мой дом. Я поняла, что-то не так. Одела куртку потеплее, опустилась вниз и уже люди выбегали к своим машинам и уезжали. Позвонила вот эта моя знакомая, которая должна была меня, мне дать машину переезда и говорит, Тамара Кирилловна, мы сейчас за вами приедем, сын приедет. Я говорю, не надо, они живут недалеко. Я говорю, выйду, выйду сейчас, возьму машину и приеду к вам. Говорит, у нас хоть погреб есть, они уже понимали это все. Вышла, и ни одна машина не останавливалась. Вдруг откуда-то взялся троллейбус, он довез меня до нужной остановки, я прихожу, вот, и три дня я была у них мы не успевали на второй этаж вбежать, как бомбят, бомбят и бомбят. А на утро третьего дня они сели и без 23 уже объявили, что с трех часов будет комендантский час. Они без 23 рванули, а я на перекрестке сын за тормозил, и я поехала домой на Салтовку. Вечером я после того уже позвонила соседке, она говорит, Тетя Тамара, а вы где? Я говорю, я дома. Она спрашивает, а где вы дома? Я говорю, здесь, на одной площадке с тобой. Она говорит, в подвал быстренько собирайтесь. При первом же опускании в подвал я всех пропускала, пропускала, а сзади ударила волной, и я головой ударилась, а балку железобетонную упала, потеряла сознание. Это была первая контузия. В один из приходов в квартиру, я живу в четвертом подъезде, а попала в шестой, и дом сотрясло так, что меня бросило в ванну. Я дверь открывала, меня бросила, и я ударилась еще раз. И я поняла, что больше в квартиру я не вернусь. Это была ночь. Я в 5 часов утра вышла из дома и стояла, гуляла между подъездами. И тут к соседнему подъезду подъехал микроавтобус. Вышли трое молодых людей и зашли в соседний подъезд. А я гуляю под балконами. И вдруг смотрю, они несут на руках учительницу из соседнего подъезда. Я повернулась, я говорю: а кто из вас водитель? Молодой человек говорит, я. И мне, глядя на меня говорит женщина, куда вам надо. Я говорю на Московский проспект, он говорит, у меня есть одно неудобное место, но вы туда поместитесь, сядете, только сейчас садитесь. Я молилась до самого места, куда мы приехали. И он, этот молодой человек, меня водитель схватил и быстренько толкнул прямо в это, в это здание. А туда смотрю, стрелочки, бомбоубежище. Там ну, местечко нашли, покормил. Пастор пришел, сам чай, бутерброды принес. Я перекусила, и мне было беспокойно, я не могла сидеть. У меня мне душа рвалась куда-то. Я стала ходить по лестницам этого здания, это огромное здание. И я встретила этого парня-водителя, вот, который меня привез. Я говорю, Славик, мне нужно на Московский проспект. Он говорит, вы на Московском проспекте. Открыл еще раз эту дверь, а вокруг этого дека в земле торчали неразорванные снаряды. Потом в очередной раз я по ступенькам он идет навстречу и говорит: "Тамара Кирилловна, по-моему, я решаю вас, ваш вопрос. Вот девушка, с которой вы уедете отсюда, эта девушка везла э, на блокпосты воду, продукты, вот, она поехала по своему маршруту, а меня взяла еще одна девушка, тоже волонтер, привезла меня она уже на станцию метро индустриальная. я подошла к военным, говорю мне нужен старший. Он вывел меня на стоянку автостоянку, на которую, Тогда еще проникали микроавтобусы из близлежащих маленьких городов. Была самая многочисленная толпа студентов, очень молодых людей, с чемоданами, с рюкзаками, с вещами. И вдруг подходит их микроавтобус выгрузил людей, приехавших в Харьков. И эти все студенты, водитель дверь открыл, прижали меня к двери. Когда водитель называл их фамилии и говорил «отходите, отходите», осталось ну, уже так свободно. И водитель на меня посмотрел, говорит «а вам куда, женщина?» Я говорю «а мне в Чугуев». И тут звонок, уже его не пропускают блокпосты. И эти студенты меня с собой взяли. Они снимали квартиру в районе ХТЗ. Мы туда приехали, битком набитой машине, семеро студентов и я. Мы еле успели, уже мы ставили машину, то есть остановились, мы выбегали, высыпались из этой машины. Опять начался обстрел ХТЗ. Когда я выехала на трассу Харьков, Харьковскую, это был просто ужас. Покореженные все отбойники, прямо в узел завязан, потому что бомбили и трассу повредили. Мы закрыли глаза и молились. Приоткроем глаза, куда-то сворачиваем. Это по каким-то проселочным дорогам. А тут в автобусе, который, с которым мы следовали, который идет на Старобельск, э, кому-то стало плохо. И среди поля останавливается автобус. Через какое-то время он возвращается, так на меня смотрит и говорит, Тамара Кирилловна, вам точно до Чугуева? Да, выходьте. Я выхожу, он меня пересаживает в машину, которая впереди нас. Там девушка забирала свою сестру с ребенком из Харькова, с Алексеевки. Я ехала всю дорогу, опять за закрыла глаза и молилась. Опять блокпосты, опять это все. И у девочки заканчивалось горючим. Мы на, на, заезжали на все по трассе. Это заправки, бензина нигде нет. И просто она уже перестала даже задерживаться, привезла меня, и я вошла в дом к себе. Включили мне отопление, уже тепло у меня. Через несколько дней начался, начались и в Чугуеве, а надо мной вот мой дом, а надо мной перестреливаются грады. И прилетели ракеты, рядом девятиэтажку повредили, я понимала, что деваться мне уже некуда. Один из членов церкви позвонила и говорит: Тамара Кирилловна, я в нашу общину везу гуманитарку, и у нас будет место в машине. Если вы решитесь, собирайте минимум вещей, мы вас возьмем. Привезли меня сюда эту общину. Меня здесь встретили э, очень приветливо, поселили меня. В первый же день утром поднялась и пошла, потому что я все равно не сплю, я понимаю, сколько в столовой там работают. Я стала приходить помогать э, там, ну, таким же людям, как и я, и, и, и молодым, и, и, и пож очень пожилым, и детям. У нас были восьмидневный ребенок, восемь дней в подвале она его родила и привезла сюда. Я считаю, что, наверное, для какой-то цели Господь меня вывел из этого. По всему пути э, моих, э, моих странствий и страданий мне попадались. Господь посылал мне людей, которые мне помогали. Вот так весь мой путь. То есть, а здесь меня обогрели, накормили, помогаю как могу и живу, но очень хочу домой.